Всем привет, анекдот. У женщины на даче печка сломалась. Что думает делать? На печника вызывать. Вызвала печника. Печник делает печку. Эта женщина ему душу изливает. Вот, говорит, разводиться, думаю, с мужем. А что, он тебя пьет, что ли? Нет. А что, изменяешь, что ли? Нет. Бьет? Нет. А что тогда разводишься-то? Да он у меня вон хрипит, спаса нет прямо. К академикам возила, никто не может ничего сделать. Ну, тогда печник говорит, ты вот когда, как он у тебя спит? На спине. Когда спит, ты ему захрипит. Ну, захрипит. Ноги раздвинь, он и перестанет хрипеть. Ну, женщина так и сделала. На другой день печник пришел такой, печку ремонтировать дальше. Она такая им поляну накрыла, водку поставила. Что, говорит, получилось? Да как не получилось? Ты буквально семью от развода спас. Академики не могли. Ну, академики, они по-своему думают, а мы, печники, по-своему. А как это? Ну вот, ты ноги раздвинула, яйца упали. Яйца упали, жопу закрыли, тяги нет, храпа нет.